Дітям дошкільного віку, як правило, не знайомі болі у хребці та суглобів. Але коли з'являються головні болі та підвищена втомлюваність, це змушує батьків звернутися до професіоналів за порадою. Сьогодні рубрика «Культурне життя завітала до оздоровчого центру Еспіна для того, щоб розібратися з цими проблемами. Сандра Иванович, а чи мають діти змогу приходить оздоровлення без піні? Конечно. Основной, способ, основной метод лечения, который мы практикуем в Испине, это метод кинезотерапии. Здесь практически нет ограничений возрастных, то есть дети ну, с 5-6-летнего возраста могут, могут, приходить к нам, поскольку веса мы подбираем, веса дозированные, наше специальное оборудование позволяет нам, в принципе, работать с ребенком любого возраста. С детьми мы способствуем, опять же, посредством растяжений, в основном растяжений, ну, мышцы заставляем их мышцы нормально функционировать, то есть мы выравниваем, ну, грубо говоря, осанку корректируем походку ну и устраняем по мере возможности устраняем дисбаланс Сегодня в первом изпинии скажи, пожалуйста, как шевашку работать с детьми. Ну, скажем так, нелегко. Дети, у них очень много энергии, они хотят поиграться, очень тяжело сориентировать их на какие-то определенные упражнения. То есть своего рода психическая нагрузка присутствует, достаточно нелегко с ними справиться. Но стараемся, справляемся. занятия тебе сегодня понравились? все какие именно упражнения тебе понравились? Ну, мне все нравятся упражнения, ну мне понравилось больше всего, ну корзинки каким спортом ты занимаешься? ну растягиваюсь, ну например корзинки делаю, достаю долба ногами сюда, к специалистам, чтобы помогли исправить нашу скалиотическую осанку. Почему выбрала самая спина? Ну, и спина, я так понимаю, это движение, вернее, лечение движением, вот, с минимальным как бы вмешательством сюда медикаментозных средств и всему подобному. Ну, в общем-то, и детям, мне кажется, нравится все-таки двигаться, прыгать, бегать. Это как бы еще и физиологическая особенность детского организма. Ну вот поэтому, поэтому мы здесь. Каким спортом вы занимаетесь? Я хоккей, а, я баскетбол. Вам нравится в спине? Да. да. А какие упражнения вы запоминаете? Ну, мы там делали такое упражнение на пятках ездить, вот так вот. А мне я не знаю какое, ну никакое. Не, не См... это Сложные наверное у него упражнения. Ага. Ки оздоровчому центру Успіна ми вкотре переконалися, що здоров'я це найцінніше, що є в житті кожного з нас. Тож треба його берегти ще з дитинства. Залишатися з нами це була рубрика Культурне життя.